Турникет «Змей» от нашего производителя «Территория моды». Очень особенный турникет, отличается тем, что имеет фастекс, он разъемный. Он не имеет велкро, то есть никаких липучек здесь нет. И он имеет вот такой механизм, который вот эту часть стропы, то есть вот только это место, оно накручивается, да, с помощью вот такой трещотки. А расслабить этот механизм можно дерганием за кольцо, и тем самым мы расслабляем его. Как он интересно складывается сразу. Вот так и вот так. То есть он, скажем так, вот в этом размере относительно компактный. Вот здесь эта штука немного торчит. В транспортном положении мы можем развернуть эти рожки так, чтобы они не торчали в сторону. Ну, то есть умещается в целом кулак.